Приветствую вас на канале Xaver Hightech, друзья! Сегодня рассмотрим игровую мышку Hyper Aero A2. На момент создания обзора мышь стоит 1600 рублей. Полные характеристики мыши вы видите на своих экранах. Коробка довольно красивая, в комплекте у нас инструкция и мышь. Дизайн у мышки в наше время уже самый обычный, дырявый. Пластик сверху матовый, приятный, средней толщины. Если сильно прожимать его, то особо не скрипит и не гнется, что хорошо. Весит мышь 80 грамм, снизу и по бокам пластик уже другой, но тоже нормальный. Боковые кнопки глянцевые, а сбоку также есть глянцевая вставка со светящимся логотипом. Под сеткой есть как бы еще один корпус, и выглядит все это довольно интересно. Правда, не знаю, как чистить ее без продува. Кабель выходит из мышки по центру, а ковер не елозит, защита от перегиба есть. Кабель тонкий и легкий, оплетка есть, фильтр тоже. Снизу у мышки есть две тефлоновых ножки, по размеру они не очень большие. Не забудьте снять пленку после покупки. Скользит мышка хорошо, без лишнего сопротивления. Еще снизу есть переключатель режима левша-правша, то есть основные клавиши меняются местами, а боковые на неактивной стороне перестают работать. Не знаю для чего это, наверное, если вы пришли на LAN и, например, сломали руку, но играть надо. Можно было бы запихнуть все это дело в софт и не париться над физической кнопкой. Переключатели на основных кнопках Амарона на 20 миллионов нажатий, на других кнопках Каилы. У основных клавиш практически отсутствует люфт. На правой кнопке я бы сказал его совсем нет, а на левой он заметен, если тыкать специально. В работе же все хорошо. Кнопки тут практически бесшумные и довольно легкие в нажатии. Я очень боялся, что повторится ситуация как с Logitech G102, где у меня постоянно были фантомные нажатия, но здесь все отлично. Прожимать кнопки удобно как на кончиках ладонным хватом, так и у основания когтем. Колесико прорезинено с четкими отсечками, прокрутка тут бесшумная, нажатие стандартное. Кнопка смены DPI маленькая, но нажимать ее надо будет нечасто. Боковые кнопки прожимаются практически без люфта, хотя по форме они близки к мышкам Zowie, где надо наполовину вдавить их в корпус, только потом будет щелчок, тут такого нет. Форма у мышки отличная, у меня очень большая рука, и в основном я пользуюсь самыми большими мышками. Моя основная это самая большая, которую я нашел, Zowie FK1 Plus. Работаю я обычно хватом коготь, но в потных шутанах я беру мышь ладонным хватом. И очень часто у меня возникают различные проблемы с другими мышками. Например, болит мизинец, устает кисть и так далее. Тут же за несколько недель использования я ни разу не подумал, что что-то не так, хотя мышь сравнительно небольшая. Рука тут не потеет, цепкость у мышки хорошая и она подходит для разного хвата. Сенсор тут стоит Pixart 3327, и я думал он станет одним из главных минусов мышки, но на деле он не срывает, точен при мелких работах и в целом отрабатывает очень стабильно. Я играл, рисовал, монтировал, все было отлично. Софт для мышки есть, можно скачать его на официальном сайте, настройки самые необходимые присутствуют. Предназначение кнопок, скорость опроса, выбор DPI для каждого режима, максимум их 5. Но чтобы не путаться, можете сделать, например, 2. Также, конечно, можно менять подсветку. У каждого режима есть свои настройки. Можно поменять скорость, яркость или цвета. Всего 10 режимов подсветки. Мне больше всего понравился неон, где адресно загорается подсветка и проходит постепенно через всю мышь. Выглядит очень здорово.
Если мышкой пользуется несколько человек, можно создать нужное количество профилей и быстро переключаться между ними. Я пользовался данной мышкой несколько недель и с уверенностью могу сказать, что это лучшая мышь, которой я пользовался, если брать в расчет параметр цена-качество. Тут хорошие материалы, переключатели, кнопки, форма, подсветка, сенсор, софт, бесшумные клики и колесо, кабель в оплетке, и все это за 1500. Даже не знаю, к чему тут можно придраться. Чуть докинув, вы можете взять похожие дырявые мышки на Али, но с сенсором Pixar 3360 или Pixar 3389. Что, конечно, круче и богаче, но там практически у каждой есть свои косяки. Тут же вы берете мышь в своем городе, еще и с гарантией. Да, сенсор объективно хуже по всем параметрам, но для обычного работяги его хватит с лихвой. В общем, я однозначно рекомендую данную мышку к покупке. Если вы пользовались ей, напишите, пожалуйста, свои впечатления. А если считаете, что эта мышка не стоит своих денег, пишите, что лучше купить. До встречи, друзья!